Дорогие аграрии, всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. Меня зовут Евгений. Мы сегодня э, находимся э, наверное в самом сердце нашей компании. Это наше производство. Мы закончили сборку сеялки. Это сеялка TSM 3.9 от нашей компании Аверсагра С дисково-анкерным сошником. Это максимально крутой сошник сеялка вот с таким вот дискованкерным сочником интересным сочник у нас это довольно таки популярный ввиду того что и пассивные комплексы типа партнер у нас фермеры заказывают переоборудуют на этот сочник он очень себя круто зарекомендовал мы обязательно вам покажем как он работает сеялка получилась вообще прям неординарная она очень высокая на первый взгляд очень высокая. Я думаю, всем будет интересно посмотреть на нее в работе, что она из себя представляет, какие тут особенности. Трактор под нее нужен, наверное, силу 150 лошадиных, 120-150 для максимально эффективной работы. Делаем такие селки в ширине 2,4, 3, 3,5, 3,9 метра. Ну, дальше это уже будет посевной комплекс э, с таким сошником. Кому интересно посевной комплекс? Пишите, звоните нам. У нас есть для вас э, максимально выгодное предложение, поэтому ждем, ждем ваших звонков. Мы пригласили специального гостя, чтобы сделать обзор на этот агрегат. И совсем скоро мы поедем в поле, где покажем обязательно э, ее работу в поле э, со всех ракурсов, покажем, на что она способна. А еще подсыплю немножко интриги, щепотку совсем. Э, после конкурса на рубящий каток у нас будет розыгрыш ноутил no till сейлки Возможно, это будет один из вариантов, а возможно нет. Так что. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите в комментарии уже сейчас все вопросы, которые вас интересуют касательно нее, чтобы мы в режиме видео могли ответить вам на все вопросы. Так что всем пока, до новых встреч, большого вам урожая, удачной посевной кампании.